Меня зовут Евгений Анишко, я из города Киева, мне 29 лет. За 10 років на волоки-сцене Евген встыг поспевати с гуртом «Четыре короли та навіть зерковую лайму и Вайкуле. Я еще с детства участвовал во многих очень фестивалях, конкурсах, где моих конкурентов закрывали в туалетах, меня оставляли в гостинице, чтобы я не выходил на сцену. Были как бы очень много таких моментов, поэтому можно, в принципе, сказать, что я закаленный человек в этом плане. Здавалось бы, Евген досвеченный артист. Тем не менее, до прослушивания на ослеп он долго и ретельно. Я надеюсь, что подготовка и целый год работы и хореографии, и вокала, и много чего другого даст какой-то результат. Эх, я! Просто стоять на сцене и петь, это, в принципе, уже, наверное, никому не интересно. Артист должен быть как и зажигательный, так и какую-то степень лирический. Чтобы доносить именно смысл песни. Пусть быстро, пусть медленно, это не важно. Тут именно главное, наверное, мастерство актера даже больше брать. Заплаченные да, еще один что это было? Сожаление? Не надо. Утра, скош... Я э, чувствую в нем неверие в то, что вообще что-то возможно. Оно блокирует э, соответственно возможные результаты. Э, он сколько лет пытается достучаться, пытается найти вот эти двери. И все время как-то жизнь раз-раз-раз закрывает. И вот сейчас у него почти на волоске вот надежда висит в том, что вообще он может попасть туда. то У него есть уникальное качество. Он очень многие песни как-то умеет переделать на свой лад, на свой формат. От этого песни приобретают уникальное новое свежее звучание. Очень много было разных, разных в жизни ситуаций, когда люди тебе говорили нет. Ну, нам нужно не сидеть, сложа руки, нужно стучаться во все двери. И поэтому ну, тем, кто стучится, тем открывают обычно. Я могу сказать честно: если бы он не занимался вокалом, а занимался бы танцем, снова бы получился профессиональный танцор. Более артистичного человека я еще, в принципе, не видела. Даже на занятиях по хореографии, он настолько выкладывается и настолько показывает свое актерское мастерство, что мне кажется, что это просто вещи неразделимые Жене и сцена. В принципе, несмотря на мой большой опыт работы и в группе «Четыре короля», и в дуэте с и Вайкуле, я всегда волнуюсь перед сценой, потому что есть очень много нюансов, за которые ты переживаешь. Я надеюсь, конечно, не разочаровать своего преподавателя. Она будет меня поддерживать, конечно, в этот день. И я попытаюсь приложить максимум усилий для того, чтобы не разочаровать ни ее, ни зрителей, и, в принципе, ни себя. Все? Sunshine when she's gone It's not wrong when she's away And all no sunshine when she's gone And she's always my wow. too And it's not wrong she's away Wonder yes. <laughs> this time when

Добрый день! Привет! Здравствуйте! Кто вы, назовите и откуда вы? Я был в прошлый раз, меня зовут Евгений Анишко, мне 29 лет. А почему так смешно? А а раз я это просто когда? думал, опять никто не повернется, и опять я красиво веду. А прошлый уйду, раз как... никто не повернулся? Да, в прошлый раз мне Олег очень много сказал комплиментов. И... Что я могу сказать? Прекрасный выбор песни, веселый. Нарешті вы нас чем-то эмоційним порадовали, Чудово Спасибо, вы глядаєте, видно, что вы ви в себе. Зараз за вас поборятся мои друзья, а я посажу и попотираю руки. Много слышим голосов. Эту песню тысячу раз перепели. Ты спел ее по-своему, это А, А, Б. Ты ни разу не надорвался. И, собственно, ты был королем здесь, на этой сцене. И покорил мое женское сердце, однозначно. Королева шукай короля. Не, ну тут такое дело, понимаешь, мы ж... Как-то так, мы должны спорить, да, Лешка? Не знаю, не знаю. Абсолютно Борьбы верно. не будет, он идет ко мне. Ну, Мне кажется, -а -а. нужно подумать, задуматься. Потому что, например, э... знаю. я уже третий сезон с взрослым голосом. уже третий сезон, я досвеченный тренер. Это, это, конечно, хорошо. Я выбираю Тину Кара. Я ухожу из этого шоу. Я хотел бы к ней. Я Все, больше не вовы, хочу принимать участие в этом шоу. Почему? Я, я расстроен. Тиночка, ты же выбрала их. Ты меня выбрал? Нет, а -а -а -а. ну, слушай, ну, я знаю, что... ну? Я тебе Все Запам'ятайте цю фразу Вакарчука. Все попереду. І справді, початок для позитивний. Та за лічені хвилини тренери перестануть добирати слова. Чого минулого разу не вибрали. Я пролопухав його. Дуже сучасно співає. У нас ну у нас мало хто вміє так качати, просто так Ух. 快点儿哎呀我的。